В этой стране ничего не менялось. Трудное детство, нищая старость. Все как было, так и осталось. Унылые лица, усталая вялость. Голодные люди, сытая власть. В этой стране ничего не менялось. Вечные пробки, стойкой кей. Привет, друзья! Наше правительство снова нас решило порадовать позитивной повесткой, хорошими новостями. И, а как может быть иначе, ведь нас все знают, что правительство работает исключительно на благо народа. Поэтому, а так как они еще не умеют зарабатывать деньги, что они показали правительство Путина за последние 20 лет, что они просто не способны зарабатывать деньги, поэтому, если у них в бюджете не хватает этих самых монет, они их откуда возьмут? Правильно, они их возьмут с нас, с народа, поэтому автомобилисты уже приготовились к новой системе штрафов, которую Минтранс разработает и уже до 1 марта 2019 года, то есть совсем недолго нам осталось ждать. Итак, цены, естественно, на штрафы все это подрастет. А также Минтранс планирует отменить бесплатные 20 км в час, которые сейчас действуют, то есть если ограничение стоит 60 км в час на езду в городе, то если ты едешь 79, например, то тебя все равно не штрафуют. Так вот, это будет отменено. А также Минтранс планирует отменить штрафы, а точнее не штрафы, а скидку на штрафы, на значительную достаточно часть штрафов. Они приведены в тексте, я текст этот тоже, то, что планируется внести, какие изменения будут в описании ролика, приложу. Так вот, новый подарок от правительства, который мы встречаем с первого дня весны. И хочется сказать огромную благодарность, выразить нашему правительству, сказать, что вы все делаете правильно и все делаете верно для того, чтобы уже в самое ближайшее время больше, чем половина страны вышли на улицы и слили вас, как говно в унитаз. Всем спасибо, подписываемся на канал, ставим лайки и оставляйте свои комментарии под видео. Всем хорошего дня, пока. В этой стране ничего не менялось. Трудное детство, нищая старость. Все как было, так и осталось. Унылые лица, усталая вялость. Голодные люди, сытая власть. В этой стране ничего не менялось. Вечные пробки, стойкой грязь. Пробки, стойка, грязь. Пробки, стойка, стойка, грязь. Пробки, стойка.